Опа, опа, опа. Вот, Жень, смотри. Вот эта вот штуковина. Она трескучая до ужаса, видишь? Так, вернее там. Я, можно сказать, она нихуя больше не дребезжит. Вот эта вот хуевина. Видишь? Она нихуя не стучит. Вот здесь, можно сказать, тоже нихуя не стучит. А теперь смотри, виходочка. Смотри, видишь? Дождик есть, да? Один раз. Опа. Вот какая-то полосочка есть. Ну, не знаю, может, грязь попала. Но я тебе скажу, она очень чистая. Очень чистая. Очень чистая. Очень кайфовая.